О радости неизреченной, о чести безмерной, Мариам со Иисусом, Сыном Своим, царствует на небеси и на земли. Богородица, Дева, приставшиеся от земли, сущих на земле не остави. Сохраняющий поклоняющихся представлению Твоему, от небесе Мати, где же ныне обитаешь и призришен на землю, будь благоутробна и помилуй мир благая. Апостоле Богородице чистое, да пресвятое тело Твое видишь, припадши поклонишься честно, исходные псалмы и пение и песни лик составши по яху Тебе чудящийся славе Твоя чистая, боголепным Дева Твоим там осиянием озаряемый радовахуся и вняху Сына Твоего зрети, живоначальному Твоему телу кими рукам ныне прикоснемся при всенепорочное глаголовку слово питательница чистая. Кая словеса, Дева, Тебе изречем ныне кие песни, припетая Владычице, женись успению Твоему. Мариам, Дева, приятное Богу имя и существо, как умерла еси, обожившее естество смертных, как обидена была еси бездыханна, всякое дыхание дающего неизреченно родшая, о сбытие Дева нового, пришедшее естество уставы, как и преклоняющееся уставами естества Владычицы и смерти, это же мы искус прияла еси. Рождеством Твоим, Дева, грозная смерть и устремление остановившее, как и ныне нашествию смерти уступаешь и огненосная купина, как и клещами смерти объята была еси, как невеста, носившая огонь божества. Почила еси Дева, а не умерла ныне, и в лучшем животе в бессмертнем пробудшися, обрелась еси во плоти. Божественный кивот, завеса с нами Божия, в скине единый, в доме Божия вселися. Золотая стамна в ней же манна небесная, соблюдейся, приложися от земли Бога, троговица Мариам к Богу. Бога и слово крыло, и на крыло небесное восходит, паче слово Бога невеста чистая.